Образом они ко мне приходят в гости. Ты знаешь, кто придет, но не до конца знаешь, что придет. Ты открываешь дверь и видишь, это конкретный образ. Он имеет свое лицо, он имеет свой вес, он имеет свой цвет. Потом он может более полно для тебя раскрыться. То есть он может чуть переодеться, но, но, но ты уже видишь его. То есть ты уже видишь, это конкретный образ. Было, бывают времена, когда никто не заходит в гости. Бывает, ты очень ждешь, чтобы зашли в гости, а в гости никто не заходит. А бывает такое, что раздается звонок в дверь или без звонка один за одним. Ты думаешь, сможешь ли ты их всех принять? Если я не готов их принять, они не будут приходить. какой-то уровень сознания притягивает уровень и образы, которые к нему заходят. И, конечно, осознание формируется знаниями, формируется духовными знаниями, материальными знаниями, формируется музыкой, формируется созерцанием. Это такая очень взаимосвязанная цепочка, где как бы все связано со всем. Чем профессиональнее являешься как мастер, тем красивее они могут быть наряжены. называется, такая для себя ее называю, «Старая рамка, портрет, миниатюра». Как бы у меня очень долгое время были рамки, и были старые фотографии, у меня была мечта сделать, как-то их совместить, делать что с ними, я никак не мог придумать. И в один прекрасный день я понял, что нужно просто взять фотографию и вставить ее в рамку. тех старых открытых и фотках на, больш... на абсолютном большинстве у людей лица духотворенные. И вообще в ту эпоху были, наверное, другие лица. Как каждая фотография, каждый человек изображенный, он просит своего решения этого фона, решения его, его или ее среды. Такое настроение, как будто сидишь у камина зимой, и падает за окном снег. Та эпоха, очень уютно. во всем можно найти, как бы, ну, не то, что можно найти, она во всем есть своя красота. Даже не ища она есть. Это индийская серия, выбором которой служила, как ни странно, форма. Эта форма была найдена совершенно случайно. На мусорке лежали два овала. Я их подобрал, я сразу увидел применение, сразу увидел портреты в этих овалах. Моментально, в эту секунду, я понял, что это будут индийские портреты. Все, что не приходит в Индию, растворяется. В Индию приходит рэп, растворяется, да, приходит христианство, растворяется, как бы они все принимают и все у них уживается. Человек, который туда едет, если он ищет, человек вообще, если ищет, он находит. Но это та страна, которая может пройти лифтом, то есть она может помочь проехать пару этажей и да, искать дальше. Это кармическая страна. Это правда. Я столько видел в разных странах изображение дерева жизни, дерева життя. Красивее, чем на Украине, на Рушниках, дерева жизни нет нигде. Ну, точно знаю. За счет этих, этих найденных символов она еще больше связана, я говорю про украинскую, с космосом. Одна из главных идей была раскрыть украинскую душу, украинскую песню, украинскую мысль. Раскрыть Украину, которую я вижу, это красивую Украину, прекрасную, замечательную. хочется своими работами помочь нам, помочь себе и помочь нам как бы найти эту гармонию. Найти гармонию друг с другом, найти гармонию с историей, найти гармонию с природой, со страной, с культурой.